Я Света, и я обожаю носить длинные штаны и светлую обувь. Но зимой это становится практически невозможно, потому что все промокает. И уже к вечеру мой костюм превращается вот в такой ужас. Я уже давно слышала про специальную пропитку для обуви и одежды. И если честно, я до последнего не верила, что это средство способно решить мою проблему. От результата, который я получила, вы сейчас будете в шоке. Я нанесла спрей по инструкции, выдержала, а затем произошло какое-то чудо. Несмотря на большую струю воды, обработанный ботинок остался идеально сухим. На джинсах для наглядности пропустила кусочек, чтобы было лучше видно результат. Но самое крутое, что она сработала даже на трикотажном костюме. Артикул на чудо-средство оставила в описании.